Итак, ребята, здорово. Собрал ламповый усилитель, сложил его в компьютер. Просто чтобы он не мешался на столе, как вы видите, вот все завалено, сложить некуда. И вот вы вслушаетесь в этот сигнал. Вот я дергаю курсором. Просто дергаю курсором. Закрываю приложение. Вот обращение к диску. Слышите этот охренительный треск? И вот просто вот, в спокойном состоянии. Почти ничего не происходит. Просто открыты два приложения. Вот опять обращаюсь к диску. Читаю даташник, вот тоже звук. Заебись, как говорится. Вот обращение к диску. Давайте попробуем что-нибудь пописать. Где у меня? Где у меня? Диспетчер файлов. Обращение к диску опять же идет. Вот моя, как бы просто какой-то рандомный текстовый документ. И вот я хочу вот я хочу что-то пописать. Вы просто прислушайтесь, бля. Ваш компьютер это самый настоящий радиопередатчик. Во всяком случае, на тех волнах, на которых ловят радиолампы. Я честно не знаю, что это за частота такая. Вот кому интересно, можете в сети. Кому интересно, можете в сети погуглить, что это за волна. Что за частота. Но вот такая вот ситуация.